Земляки-шаранцы, приглашенные гости праздника, мы рады приветствовать вас на торжественном мероприятии, посвященном 85-летию образования Шаранского района. Rayonumuz şehirleri, ilham verirli güzel tabiatı, yırlarda maqtab yırlarlık ungan halkı, bişik yırılay munglu sıldıragan şişmeleri bilen dan tutar. С той далекой, неизведанной, но с прекрасной поры начинался расцвет нашей малой Родины. Щедрая земля Шарана на протяжении 85 лет питает всех своей мудростью, а люди воспели ее доброту и красоту в легендах и преданиях, передавая эти предания из поколения в поколение. Многие поэты, художники, певцы, музыканты родились на нашей благодатной земле. Для открытия торжественного мероприятия слово имеет глава администрации муниципального района Шаранский район Республики Башкортостан Ильгиз Магданович Самигуллин. Подборные аплодисменты. Спасибо. Кадерлі райондашлар, хурматлы кунаклар, уважаемые участники праздничного мероприятия, уважаемые земляки-шаранцы, гости и приглашенные, примите искренние и сердечные поздравления со знаменательной датой 85-летия Шаранского района. Шаранский район для нас общий дом, объединивший людей самых разных судеб, характеров, поколений, конфессий и убеждений. День празднования мы с благодарностью вспоминаем тех, кто стоял у истоков основания района. Многие поколения жителей района вместе с соотечественниками вставали на защиту страны, сеяли хлеб, трудились на фермах, строили предприятия, дороги, школы, клубы, учреждения медицины, газопроводы, добывали нефть, развивали многонациональную культуру района. Мы чтим ратный подвиг наших земляков, защитников Родины, Великую Отечественную войну 1941-1945 годов, среди которых 5 героев Советского Союза и 1 полный кавалер орденов славы. Мы благодарны труженикам тыла, детям войны, за их отвагу, героизм, самоотверженный труд, проявленный на фронте и в тылу. 85 лет срок для истории небольшой, но для Шаранского района это время становления, развития и роста, позволившие занять свое достойное место среди других муниципальных образований Республики Башкортостан. Шаранцы по праву гордятся богатой историей, многонациональной культурой, экономическим и духовным потенциалом. Все это составляет прочную основу для дальнейшего развития района. Все достижения района складываются из повседневного труда ее жителей. Мы гордимся нашими земляками, среди которых заслуженные ученые, учителя, врачи, успешные бизнесмены и меценаты. Наш район всегда славился сельским хозяйством. И в этом заслуга нескольких поколений людей, трудившихся и продолжающих трудиться на нашей Шаранской земле. Достоин особого уважения плодотворный труд работников строительной отрасли, энергетики, торговли, социальной и культурной сферы, всех тех, от кого зависит благополучие и процветание района. Ученики наших школ уверенно побеждают в конкурсах и олимпиадах всех уровней. Наши творческие коллективы пользуются неизменным успехом среди зрителей. Спортсмены покоряют олимпийские высоты, а многие общественные деятели известны далеко за пределами Шаранского района. Свой юбилей район встречает обновленным, современным, открытым для сотрудничества и инвестиций, уверенно смотрящим в будущее. Мы не стоим на месте. Сегодня наша задача не только продолжить и сохранить традиции, историю нашего края, но и создать
новые направления социально-экономического, культурного развития. В нашем районе делается много хороших и добрых дел. Развивается инфраструктура, строятся и ремонтируются дороги, мосты, сети водопроводных и теплоснабжающих инженерных сетей, ведется газификация. Сегодня мы ощущаем серьезную поддержку республики по широкому кругу вопросов, что вселяет в нас оптимизм и уверенность в собственных силах, за что мы выражаем огромную благодарность главе Республики Башкортостан Раде Фаридовичу Хабирову, правительству республики и всему депутатскому корпусу. Хочется пожелать, что наш край был экономически сильным, уютным и комфортным для ее жителей, чтобы Шаранский район и Башкортостан стали еще более сильными и процветающими. А это возможно только при одном условии. Если мы каждый день, каждый из нас и каждый день будем упорно трудиться, чувствовать личную ответственность за судьбу своей малой Родины. Уважаемые участники мероприятия, искренне желаю родному району стабильности и процветания, а всем жителям крепкого здоровья, больше добрых и радостных событий, счастья, благополучия, уверенности в завтрашнем дне. Пусть в наших домах всегда царит мир, тепло и уют. С праздником! Байрам Белян! Добрый вечер, уважаемые шаранцы. Добрый вечер, дорогие мои земляки и гости нашего Шаранского района. Да, можно и почаще, получше, погромче. Так что это так жиденько. Вот это уже. Я сегодня имею честь с вами быть на этом концерте, на этом празднике. Действительно, для меня радость, когда я приезжаю к себе домой. Сегодня у нас были встречи с нашими студентами. И было очень приятно, что наши студенты готовы работать у себя на малой родине. Вы знаете, мне очень понравилась девочка, которая учится в медицинском институте. И когда она сказала: я здесь, у себя, дома, и я хочу вернуться, это, наверное, самые золотые слова для нас, для нашего района. Значит, мы воспитали достойных студентов нашей республики и нашего района. Вы знаете, я помню еще, когда мы здесь отмечали 65-летие, может быть, тогда мы совсем были молодые, но смотрим и видим, как процветает наш район. Действительно, нашему району есть чем гордиться. Вы знаете, из нашего района, вот именно в нашем районе, в республике Башкортостан, в Шаранском районе, у нас олимпийский чемпион и есть параолимпийский чемпион. Ни один район Башкортостана не может этим похвастаться. Я искренне поздравляю вас с праздником. Действительно, это праздник. Это наш показатель. Что и как мы добились этих успехов, конечно, как уже Ильгиз Магданович говорил, мы будем награждать и отмечать всех своих жителей нашего прекрасного, красивого района Шаранского. Ну, конечно, я могу говорить с вами очень долго, но я думаю, что, наверное, не на этой сцене и не именно сейчас, потому что сегодня у нас праздник. Ну, а я у вас очень часто бываю, потому что это моя малая родина, потому что я здесь родилась, и потому что моя деревня, между прочим, существует уже более 300 лет. Если Шаранскому району 85, а я помню еще года 5 тому назад, мы отмечали в моей деревне Сакты 300 лет. Поэтому, конечно, я как именно сактинская девчонка, которая там родилась и воспитывалась, не приехала без подарков своей деревне.
сертификат на 50 тысяч рублей передается Сактинской школе для приобретения школьного оборудования. А следующий сертификат. Вы знаете, я сегодня, приезжая сюда, у меня был прием граждан. И ко мне обратился, вы знаете кто? Человек, который вроде сюда выходил и все имеет. Это главный врач больницы городской. И он говорит о том, что не хватает для реабилитационной комнаты спортивное оборудование. Мы также вот за эти 2 часа нашли для вас сертификат на 20 тысяч для приобретения спортивного инвентаря. Еще немножко вашего внимания. Конечно, как депутат Государственной Думы, я, конечно, должна находить тех людей, которые помогают. А помогает мне это мои помощники. Я бы хотела 2-3 слова предоставить ему. Уважаемый Шаранцы, поздравляю вас с этим замечательным праздником. Я для себя район открыл в 2012 году, когда у меня здесь родственники появились. И постоянно сюда приезжал очень много раз, несколько раз в год. И вижу, что с каждым годом район становится лучше и лучше. Будьте здоровы, счастливы, всего вам доброго.
На ежегодном послании Владимира Владимировича Путина Федеральному собранию прозвучали следующие слова. В этом году мы будем отмечать 75-летие победы в Великой Отечественной войне. Для России 9 мая – самый великий и святой праздник. Мы гордимся поколением победителей, чтим их подвиг. И наша память не только дань огромного уважения к героическому прошлому. Она служит нашему будущему, вдохновляет нас, укрепляет наше единство. Район халкының төп бурысы булып, фронтты кәрәк-ярак белән тәэмин итү торган. Шарандар хугышка күп солдат одаткан төбәкләрнең береге. Бөтә авырлык хатын-кызлар, үсмерләр һәм карттар елкәсенә төшә. Хатындарга авыл советы һәм колхоз председателе, бригадир, тракторист, водитель һәм мал караусы булып эшләргә туры килә. Шаранцы вправе гордиться делами и свершениями своих земляков на фронтах и в тылу в годы Великой Отечественной войны и в годы восстановления народного хозяйства в послевоенный период. В честь героев в селах нашего района возведены мемориальные комплексы, десятки обелисков в память о павших на поле брани воинов. Действуют музеи, уголки и комнаты боевой и трудовой славы, при общеобразовательных школах поисковые отряды. Район гордится 5 героями Советского Союза
и одним полным кавалером Ордена Славы. Это Михаил Егоров, Зайнулла Мустакимов, Миргай Фархутдинов, Дмитрий Кармишин, Леонид Цибизов и Салих Сабитов. Пламя вечного огня – это пламя сердец тех, кто уже никогда не вернется. 8349 шаранцев сражались в годы Великой Отечественной войны против гитлеровских захватчиков. И 4317 из них навечно остались на полях сражений. Все дальше и дальше уходят от нас грустные годы Великой Отечественной войны. Все меньше и меньше остается участников и свидетелей ратного и трудового подвига советского народа. Но время бессильно ослабить память человечества о стойкости и мужестве, о славе тех, кто стоял у истоков подвига, кто 1418 дней и ночей шел ко Дню Победы под лозунгом «Все для фронта, все для победы». Четко обозначился запрос на перемены. Люди хотят развития и сами стремятся двигаться вперед в профессии, знаниях, в достижении благополучия, готовы брать на себя ответственность за конкретные дела.
Зачастую они лучше знают, что, почему и как надо менять там, где они живут, работают. В городах, районах, селах, по всей стране. Указом главы Республики Башкортостан Радия Фаридовича Хабирова в Башкирии 2020 год объявлен годом эстетики населенных пунктов. Основной акцент будет направлен на создание условий для комфортного проживания людей, повышение уровня благоустройства в городах и районах и формирование эстетического внешнего облика населенных пунктов нашей республики.
Нет земли краше, чем его родное село, любимая деревня. Родная земля радушна и приветлива. В эту землю вплетены труд и жизнь многих поколений наших предков. На этой земле сегодня трудятся наши земляки. Именно они осуществляют динамичное социально-экономическое развитие родного края, сохраняя его самобытность, культуру и духовное наследие. Сельское поселение Акбарисовский сельсовет образовался в селе Акбарисово 26 декабря 1918 года на дому Шуматова Сафара Шуматовича. С января 1935 года стал одним из 33 сельсоветов вновь образованного Шаранского района. В 1929 году два сельсовета укрупнились, и осталось Акбарисовский сельсовет, куда вошли села Акбарисово, Бектышево, Янахметово, Янгаулово, деревня Шалтыкбашево, а деревня Беккулово передалась в Урсаевский сельсовет. Жители сельского поселения поистине гордятся своими тружениками-орденоносцами Миндияровым Эрстом Давлетовичем, Ширгазиным Аглимутином Тимиргазиновичем, награжденными орденами Трудового Красного Знамени Кунакузиным Минелбаем Асылгузиновичем, Гумеровым Ахадом Хафизовичем, Габдрахмановым Фарихом Мусиновичем. Базгиевский сельский совет образовался после победы Великой Октябрьской социалистической революции в 1918 году, который входил в состав Тюменякской волости, Белебеевского кантона Уфимской губернии. Первые колхозы имени Чапаева, Комбайн, Ударник, Кызылбайрак, колхоз Урняк и Рассвет. Базгиевский сельсовет гордится своими земляками. Юсуф Гари, известный писатель, поэт. Андреева Альфия Васильевна, доктор наук. Антипов Альберт Иванович, кандидат технических наук, заведующий кафедрой Альметьевского нефтяного института. Афанасьев Риман Тимофеевич, кандидат наук. Гафаров Анас Исхакович, кандидат медицинских наук. Сагидулина Лилия Рашидовна, кандидат педагогических наук. Доцент Башко, видный ученый в области татарского языка и литературы. Поэтесса. Сергеев Николай Яковлевич, гвардии подполковник медицинской службы, кандидат медицинских наук, хирург высшей категории, заслуженный врач БССР, награжден орденом Отечественная война второй степени, Красная звезда, медалью за освобождение Варшавы, за взятие Берлина. Рабиев Разиф Абулкаримович, академик Академии русских предпринимателей. Сахапов Левиб Сахапович, кандидат экономических наук. Якупов Ангам Касимович, наездник высокого класса, ветеран конного спорта. Шарипов Халим Гатаулович, кандидат наук Башкирской государственного аграрного университета, кафедра защиты растений. Халюлин Канзел Закиевич, кандидат наук Башкирский научно-исследовательский институт сельского хозяйства. Шнаумов Анатолий Владимирович, почетный гражданин Шаранского района. Тюртюлинский сельсовет образован после победы Великой Октябрьской революции в начале 1918 года в деревне Тюртюли. На территории сельского поселения функционирует 10 крестьянско-фермерских хозяйств. Из них наиболее крупными является КФХ Файзулина. Наши жители гордятся писателем Закиром Хади, заслуженным лесоводом, почетным гражданином Шаранского района Касауровым Юрием Федоровичем. Встречайте на сцене сводный чувашский ансамбль «Илем». Thank you.
До свидания, дорогие друзья. До новых встреч!